Саня, помаши ручкой. Ты готов? Перчатки взял? Ну, тяжелый патрон. Да пес его знает. Нам патрон пришел. Мы поехали за патроном. 46 килограмм вроде как там грузу. Вот же перчик. Вот перчатки лежат. Вот. У меня есть. И наш грузовичок. Вся толпа. Прошел день. Мы все еще стоим в энергии. Все еще на складе. Ну, зачем? Для себя. Чтоб видели, что Новосибирск. О! Наш мопед здесь. Офигеть! Сколько у нас тут ехало? 46 килограмм. Смотри, прям ручки сделал, все как надо, а? Человек. Кулачок. Раз. Два, три. О, это разные какие-то, смотри. Это сколько кулачков-то всяких разных. Офигеть. Так, это что? Это вот они. Вот эти чудо-кулачки. Кстати, я думал, они будут длиннее. Слушай, вполне. Нам хватит места, потому что у нас он коротковатый станочек. Вполне мы войдем. Вот так вот. Вот они, 3 нано-супер кулачка. Нано-патрон. И еще 3 комплекта кулачков. Итого 4 комплекта кулачков. Вот эти вот под малый диаметр зажимать будут хорошо. Вот они. Вот эти я не знаю, что. Тоже что-то какие-то. Это обратные. Это обратные. Это все очень круто. В общем, посылка дошла. Посылка получена. Все круто. Будем ставить. Обязательно отпишемся дальше, что да как. Вот они. Чудо-юдо кулачки. Вот он патрончик. Вещь. Все аккуратно. Вуга молодец. Красавец. Обновочки. Люнес приехал. Здоровый. И тяжелый. О, будем запускать скоро. Вот так вот он будет выглядеть на станке. Примерка небольшая. Раз так. Открыл. Загрузил. И поехало. Ну, вроде все целые. Ага, вот он косяк. О, ролик-то один лопнутый.
прикол, он говорит. Верхний-то ролик лопнул. Вот это печалька. Вот это подсунули. Эти целые. Да. Покупай товары в России. Закрепили. Патрон, люнет. И погнали работать.